Всем привет, друзья! Вы на канале Кролик Ляля. Меня зовут Нина. И сегодня нас ждет очередной влог о переделке нашей комнаты к Новому году. В предыдущих роликах я показала о игрушках, которые мы купили для украшения. И показала нашу стену с кирпичиками, которую мы выложили полностью, затерли ее. И сейчас она уже готова. И, как я обещала, будет какой-то сюрприз, который вы еще не знаете, не видели. И сейчас я вам его покажу. Итак, вот он тот самый сюрприз, о котором я говорила. Мы решили купить камин, потому что, к такой стене просто так и напрашивается такой уютный каминчик. У него даже есть маленький пульт. И мы сейчас включим и посмотрим. Вот. Очень уютно. Можно даже выключить свет. Также на самом камине можно регулировать. Вот тут есть кнопочка огонек. Есть вот режим первый. Вот. Это самый мощный. Послабже. Еще послабже. И вот самый маленький. 4 режима. Можно еще включить звук. Сейчас мы пока выключим звук, чтобы он нам не мешал. Вот такой каминчик красивый. Сейчас мы будем его украшать. Итак, друзья, украшать наш камин мы будем вот этой гирляндой. Так. Сейчас добавим интерьерных игрушек. Вы помните, какой год? Наступающий год мышки, поэтому мышка будет здесь самый главный. И такой олень, который всегда очень новогодний, очень актуальный, станет сверху. Елку мы еще не наряжали, пока решили только украсить камин, потому что до Нового года еще много времени. Хочется постепенно готовиться к празднику, чтобы ничего не успело надоесть. Такие повесим носочки, может быть даже чуть дальше, чтобы не перекрывать красоту нашего камина. Потом я показываю вам такие украшения на прищепках, очень удобные как раз для гирлянды. Смотрите, как быстро и легко можно украсить гирлянду. Обязательно куплю еще таких, потому что очень удобно. Очень удобно, очень быстро, легко перевешивать. Варежки Деда Мороза. Вот эти сапожки мне больше всего понравились. Тоже сюда повесим. Ну, я думаю, что все. Вот, друзья, наш камин теперь украшен. Я специально не стала его украшать большим количеством игрушек, потому что мне нравится минимализм. Пишите в комментариях, понравилось ли вам украшение камина, понравился ли вам сам камин. А мы с Лялей говорим вам пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, впереди еще очень много интересного. Как я обещала, я сниму видео о кроликах. Пока!